Сижу ни о чем, пью обжигающий чай, закрываю глаза, забывая, что значит быть. Я ненавижу октябрь, как когда-то ненавидела май. Но это мелочи. Люби, не люби, болит. Словно черная кошка, тулюсь поближе к домам. Как собака, глазами выискивают тебя. Это холодно, когда ты вдруг остаешься сам. Не прощаясь, не забывая, не уходя. Я не знаю, что со мной будет лет через 5. Может, смоюсь в Индию, Мексику или в Непал. Знаю точно, я все равно не смогу тебя обнять. Но любить тебя буду. Это так, чтобы просто знала. Мне сейчас вроде легче. Раны зашиты, швы. На погоду ноют, но в принципе не болят. Каждый день я знаю, что где-то там ходишь ты. И пытаюсь увидеть, оглядываясь назад. Вот и все, что осталось. Пара твоих вещей. Фотографии наши на полке расставлены в ряд. Между мной и тобой сотни пустых мелочей, которым когда-то ты был несказанно рад. Теперь все иначе. Время летит вперед. И пускай остроту тоски забивает быт, твое сердце, как прежде, в груди у меня живет. Мое сердце, как прежде, болит за тебя. Болит. Спасибо.